Привет, ребята! И с вами снова я, Полинка Апельсинка. И меня снимает моя подруга Таня. Всем привет! Вот, и сегодня я вам покажу все покупки, которые я купила на море. Давайте начинать. Ребят, вот первая вещь. Это вот такие сандалии. Это мне на 1 сентября. Это вот какой? Что-то близкое. Вот. Они стоили 800 рублей. А так нам сделали скидку. Сейчас я встану. Подождите. Ой. Так, вот она сама поедет. Ай-яй-яй, теперь показывай. Вот. Они нормальные, поэтому вот невелики, ничего. Тапочки. Давайте уже поехали дальше. Ребят, а следующая у нас вот такая маска. Сейчас я вам ее открою. Ой. Ой. Вот такая маска. Это, короче, маска для ныряния. Короче, сейчас я ее померяю. Вот. Давайте. Ребята, мне кажется, я сейчас выгляжу как инопланетянин. Ну, короче, вот такая маска. Привет. Вот. Вот мои очки, как говорится. Ну что ж, давайте переходить к следующей вещи. Итак, ребята, я почему-то, начинаю с разных вещей. Вот. Это вот такая шляпа. Она сетчатая. Вот. Сейчас, давайте посмотрите, как я вот так она мне идет. Сейчас. Вот так. Ну, наверное, да. Ну, да. Давайте перейдем к следующей вещи. А сейчас, ребята, я вам покажу подарки для моего младшего брата. Кто не знал, у меня есть младший брат. Диамид. Да, Диамид. Ну, кто не знает, Диамид, покажи меня. Диамид это в переводе как Божье Слово. Так, сейчас я выверну. Просто Дема уже их надевал. Вы никогда, наверное, не слышали это имя? Ну, не знаю. Вам показалось Артем, но это Дема. Диамид. Крым. Вот. Покажи шортики. Так, вот шортики. Тут написано Крым. Так, сейчас я... Морской лот. Сейчас я покажу маечку. Вот маечка. Она она двухсторонняя, сейчас покажу. Да, она двухсторонняя, прикольно. Да. Тут вот Крым, а там это. Черное море. Теперь дальше я покажу. Это матроска. Кстати, идет к вот этим шортикам. Матроска. Вот. Покажи. Тут вот тоже написано Крым. Тоже Крым. Морской лот. Вот, показываю. Она ему чуть-чуть великовата, мне кажется, но не знаю. Вот. Давайте перейдем к следующей вещи. Ребята, а сейчас я вам покажу вот такую черепашку. Это вот такая резиновая черепашка. В детстве у меня была такая же. Ну, вот сейчас я вам покажу. Вот эта часть, панцирь сама, она пластиковая. Вот. Давайте я расскажу историю. Покажи меня. Сейчас. Все, показывай меня. Вот. У меня раньше была такая же черепашка, только чуть-чуть побольше. Когда я была маленькая, я ее все обгрызла, и она вообще испортилась и потеряла. Я очень любила эту черепашку, и вдруг на море мы решили съездить в зоопарк. И я решила купить какой-нибудь сувенир. И нашла вот эту черепашку. Милашка. Пушка. Ну что ж, давайте перейдем к следующей вещи. Ребята, вы думаете, что же я сейчас покажу? Ну, такая маленькая вещь. Это вот такие, не помню, как называется. Может быть, в конце видео я скажу. Ребята, короче, ко мне в комнату зашел дверь, зашел папа. Короче, вот. И забрал. Вот. Вы сейчас, мне кажется... Еще. Да, вот. Вот такие. Прикольно. Вот такие. Покажи вот так. Тут есть вот такая. Желтенький такой. Вот такая и вот такая. Мне вот это больше нравится. А мне больше вот это. Так. Ну что ж, ребят, давайте переходить к следующей вещи. Ребята, вы думаете, что я опять такое маленькое держу? А это вот такие брелочки. Вот этот я выиграла в тире. Но вот тут я хотела его на сумочку одну повесить. Вот такой фламинго. Хотела на сумочку повесить и испортила. А это вот такая ракушка. У меня еще одна есть, но я не смогла найти. Так, давай показывай меня. Вот. Ну что ж, давайте перейдем к следующей вещи. Ребята, а сейчас я вам покажу вот такую футболочку. Это
футболочку. Это шортики, а вот сейчас покажу. Так, сейчас. Это мои уже вещи. Вот на этой футболочке. Все. Ой, все. Ой, все. Тут вот так написано. И вот такие шортики. Вот такие шортики. Вот с таким рисунком. Ну, это типа море, а это, наверное, типа солнышко. Нет, мне кажется, нет. На камеру они такие розовые, а на самом деле они ярко-розовые. Они такие ярко-красные. Ярко-красные. Да, так, ну, мне кажется, подойдет. Давайте прямо сейчас одену эти вещи. Ребята, ну, оцените, как вам идет мне этот наряд. Я его сейчас одела где-то за 20 секунд. Ну, пишите в комментариях, нравится вам или нет. Давайте перейдем к следующим вещам. Да я уже сделала. Все, понятно. Ребят, мы, короче, тут готовимся раз, два, три. Вот. Короче, я хочу вам показать вот эту сумочку. Как вот она. Да, Таня, вот. Ну, вот такой фирмы. Я не знаю, что это за фирма. Ну, блин, вы не смейтесь. Фида. Вот. Ну, ой, Фил, не знаю. Фил. Короче, это фирма популярная. Ну, короче, тут вот такой кармашек. О, камешек. А, вот, кстати, камешек. Очень красивый. Я его, кстати, сама достала. Очень красивый. Вот. И второе отделение. Там... Ну, блин. Тут, короче, вот так... Ну, короче, мы сегодня играли в расследователей, и Полина случайно забрала. Да. Тут только потом заберем. Так, все, я прикладываю... Под диван, блин. Под диван. Да. Потому что мы сидим рядом с диваном. И Таня показала нечаянно все вещи. Ну да. Ну да. Ну, ничего страшного, ладно. Все равно их потом покажу. Сейчас, ребята, я вам покажу, как она мне хорошо сидит. Так, сейчас. 2 hours later. Все, вот такая сумочка. Мне хорошо сидит. Да. Ну, ее надо чуть-чуть подзатянуть, потому что как бы она с меня немножко сползает. Сейчас я ее сниму. Ну что ж, давайте перейдем к следующей вещи. Раз, два, три. Да блин! Да, все, опять ты снимаешь. Короче, вот. Ребята, это вот такие три линейки. Это мое имя Полина. Это для одной подружки, это тоже для одной подружки. А Тане я уже отдала. Да. Линейки. В своем видео я покажу. Да, вот. Ну, так, переходим к следующей вещи. Так, ребята, у меня здесь вот такой брелочек. Сейчас, подождите. У меня такой же брелок. Сейчас я вам только покажу. Серебряный. Да, тут он откручивается, и внутри мини-ложка. Реально. Ложку? Ой. Ребята, я нечаянно тут оторвала, но ничего. У меня, наверное, не получится, потому что это сложно. Вот. Короче, потом прицепим. Ну да, вот потом прицепим. Давайте приступать к следующей вещи. Ребята, а сейчас я вам покажу вот такой веер. К сожалению, он тут сломан. Вот. Полина его уже успела сломать. Да. На море, кстати, уже. Вот. Я его выиграла в тире. Оценивайте в комментариях. Да, мне кажется, он такой, типа, стильный на 8. Не, мне кажется, он типа как в кино. Ну я ставлю на 8. Давайте переходить к следующей вещи. Ребята, а сейчас я вам покажу вот этот лом. Ну, блин, смысл мне его показывать. Это я его показываю для Тани. Ну, смысл вам его показывать, если вы его уже видели. Вот такой лом. Это подделка, да? Ну да, подделка, тут очки. Кстати, эти очки Барби. Да, вот ребята, извините вот за кричание. Просто там малыш у меня, да. Вы уже поняли. Так, сейчас я положу луку обратно. И мне нравится сам фиолетовый шар. Да. И давайте приступать к следующей вещи. Ребята, вот, короче, у меня есть вот такая лягушка. Раньше тут были арбизы, но я уже успела порвать эту лягушку. Я оставила эту лягушку, потому что я ее хочу, ну, самой, как его причинить, потому что я придумала новый способ. Просто взять шарик, ну, засыпать туда арбизы, ну, я куплю арбизы, наверное, не знаю, вот. И засыпать в шарик и получить вот такую шмякающуюся лягушку. Переходим к самой последней вещи. Раз,
Пальцы на всю. Да. Давай с ним. Ребята, вот это тот единорог, который остался от слайма. Слайм я выкинула, ребят, потому что он очень сильно вонял. Очень сильно часто вонял. Ну вот, он был хорош, но... Единорожка очень красивый. Да, я его оставила специально для вас. Ну, давайте заканчивать. Да. Кому понравилось видео? Да, кому понравилось видео, ставьте лайки. Кстати, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока. Ну, и, конечно же, подписывайтесь на канал. На мой канал, он называется Easy Tanya по-английски. Вот, и, кстати, там тоже скоро выйдет видео. Ну, вот. Ну, всем пока-пока, подписывайтесь на канал, всем удачи. Всем пока!